На середину дня пятницы на накопительной площадке в аэропорту Керчь скопилось порядка 200 грузовых автомобилей. Это из-за тумана над Керченским проливом. Пройдя по накопительной площадке, единого разрешительного окна мы так и не увидели. О создании единого окна для выдачи разрешительных документов, чтобы не гонять уставших от ожидания водителей из очереди в очередь, говорил председатель Совета министров Крыма во время своего посещения накопительной площадки 9 декабря. Спустя 10 дней ничего не изменилось. Окно выдачи талонов с порядковым номером на электронную очередь на паромы и другая точка, которую окном уж точно не назовешь. Но именно здесь водители проходят регистрацию. Ждем код. Как код поступит, печать ставят, пломбу ставят, тогда поедем. Ополченцы придут, отметимся и поедем, и все. Все это быстро происходит? Ну, сутки стоять, наверное, придется. Откуда знаю. По имеющейся у нас информации, поручение открыть единое окно Сергей Аксенов дал Министерству транспорта республики. И его глава во время очередного посещения площадки в минувший понедельник пообещал, что оно будет открыто со дня на день. Но, видимо, этот день еще не наступил. А в окне выдачи талонов о нем вообще не слышали. Единое окно я не слышал о таком. Водители здесь не новички и всю процедуру знают как свои 5 пальцев. Говорят, жаловаться устали, но при виде камеры уговаривать оценить изменения себя не дали. Свет обещали, что тут на каждом по будет по периметру стоять. Там еле мы добились электронного терминала. Вот они сейчас придут. Еще пока опломбируешь, да, только нет света, нет у них, они сидят там бедные, фонариком светим, выписывают документы. И раньше 3 суток отсюда невозможно уехать. Это самый оптимальный вариант 3 суток. Ничего не меняется в лучшую сторону. Несколько раз сюда приезжал Аксенов, вот, и его слова только здесь одни остались. Вплоть до того, что он говорил, что здесь откроет, будет РНД выдавать на месте, что это будет делать в течение 2-3 часов. Постоянно сейчас приходится ждать, это сутки-двое. А ВОЗ он и не там, то есть ничего практически не изменилось, кроме того, что перестали пломбировать пустые автомобили грузовые. Все, изменений больше никаких не произошло. Постоянно то свет пропадает у ополченцев, то еще что-то, какие-то проблемы. Почему-то получается, приезжает администрация, и паромы начинают работать. Администрация уехала, через часов 12 все опять остается в том же состоянии, в котором было до приезда администрации. Вот я не помню, сколько раз сюда приезжал Аксенов при мне, по-моему, 2. Вот только при мне, хотя я сюда постоянно езжу, но при этом паромы, если вот он приезжал, здесь было 400 машин, то за 2 дня эту очередь разгрузили. Когда хватает этого запала ихнего где-то на 2-3 дня, не больше. Но не все так грустно. На въезде на накопительную площадку появилось электронное табло с информацией о порядке действий водителя транспортного средства. Силами Керченской администрации организованы дополнительные точки быстрого питания. Цена чашки кофе, кстати, от 20 до 40 рублей. Но водители убеждены, ситуацию может урегулировать и довести до цивилизованного состояния только ответственность лиц, в чьих обязанностях и полномочиях это делать. Напомним, что первая из них в этом списке – Единая транспортная дирекция, которая на наш запрос в отношении выполнения поручений, данных Сергеем Аксеновым по поводу тех же соразмеримых цен на переправу грузового транспорта паромом, отвечает письмом. Цены не менялись с ноября месяца. Их можно увидеть на сайте компании. О том, что водители жаловались на их нестабильность и несоразмерность главе республики в присутствии порядка 10 телекомпаний, в Единой транспортной дирекции, по-видимому, успели забыть. Непонятно, почему паром, который идет с Новороссийска, и ход у него примерно 12 часов, от 10 до 12 часов, и тот паром, который здесь ходит 30-40 минут, стоит практически одинаково. Небольшая разница в цене получается. Какая цена вот вы сюда? Который идет 40 минут, стоит 20 тысяч рублей, который идет 12 часов, стоит 22 тысячи. Ольга Лукьянова, Александр Коваль. Новости дня.